Горожане не раз жаловались на состояние дорожного полотна на улице Партизанской. По сообщению из телеграм-канала мэра Анны Щекиной, текущий ремонт на участке от моста до улицы Братской выполнят дорожники Илима в течение августа. Работы пройдут в рамках социально-экономического сотрудничества. На улице 50 лет в ЛКСМ ситуация остается сложной. Подрядчик УИ «Автодор» так и не приступил к выполнению взятых на себя обязательств. Хотя фирма заключила договор на поставку асфальтобетона с дорожной службой Иркутской области, оплата не поступила. В администрации продолжают писать претензии и не исключают вариант с расторжением муниципального контракта.